Бажати щастя людям менше стив Станіслав Соболь, пошуковий альтернативної енергії у мене зараз у студії. Дуже так спонтанно домовилися. Ми про зустріч, тому що сьогодні Сергій Грішин, хто знає, читає розпочав таку активну дискусію в себе на сторінці. Розпочав, скажімо так, таку собі мультимедійну прес-конференцію, де зокрема, от пан Станіслав задав запитання, чому не мого ми не говоримо про альтернативну енергетику. Коли його запитав, з ким можна поговорити, він запропонував себе. І я подумав, чому б ні. Ми. Все-таки громадське. Титрувати ми вас будемо. Ну, титрувати, мається на увазі підписувати. Ми вас, пані Станіславе, будемо як пошуковця альтернативної енергії. Ми з вами про це домовилися. Якщо можете трошки. Це ескатер. свободної енергії. Да, трошки, якщо можна, докладніше. Чому так? Ну, сам термін свободна енергія, да, о альтернативна енергія. Це да? енергія, яка не зжигаєме, ну, глупо немножко. Начал, надо зацепиться за начало. Значит, эм, наверное, все начинается с образования, с базового, со школы. Да, то есть все мы учились в школе, все мы изучали физику, все мы очень много чего изучали. И в результате, эм, ну, спросить вас сейчас что-то про физику, да, то есть, это будет вопрос: там, либо забыл, либо не помню, либо не использую, и так далее и тому подобное. Почему так происходит? Потому что физику мы именно и учим. То есть преподаватели заставляют детей учить какие-то там основные базовые вещи, именно зазубривать, не стремятся объяснить и а, показать на примере процесса, как это работает, да. Поэтому, как бы в детстве физику я, естественно, не любил, как и большинство школьников, и особо ее не знал. Значит, физикой плотно заниматься я начал лет пять назад. Причем читая труды, скажем, там, до 1920-21 года, вот где-то так, конца прошлого века, времена Николы Тесла, да, и там бума физиков, который был в начале 19-20 века. Вот. И как бы в чем суть? Суть в том, что альтернативная энергия, да, ну, с одной стороны, мало людей Мало, малая категория людей, которые ищут, занимаются этим. С другой стороны, есть большое противодействие лобби со стороны, ну, там в конспирологию глубоко углубляться не хочется, да, но если посмотреть с банальной простой логики, то все очевидно. Если мы возьмем, к примеру, да, те же но, солнечные... вы сейчас скажете про лобби нафтовых магнат, Да, Они да, да, да. не совсем даже лобби. Стратегию. Есть, ну, есть, ну, очень сложно эти все процессы как бы так постичь очень так просто и быстро. А, ну да, скажем так. лобби, лобби даже не нафтовых магнатов, а власти, которая, собственно, и управляет этим миром. Нет. Ну это это очень глобально по конспирологии. И дуже, дуже конспирология. То есть да, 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 да. Но это простые примеры. К примеру. Мы все помним, когда у нас появились компьютеры, да, лет 20-30 назад. И мы все помним первые процессоры, да, там, 286 или меньше, ну, то есть как все начиналось. Примерно в то же время, да, и появились первые там, солнечные элементы, солнечные батареи. Если посмотреть сейчас, там, через 20 лет, да, то процессоры развились на ну, несколько порядков вверх, на несколько десятков порядков вверх по стоимости, по производительности, по эффективности. Да? А солнечные батареи как были 20 лет назад с эффективностью там, в 15%, так они еще сейчас, сейчас с эффективностью в 15-20%. Единственное, что они стали немножко дешевле. Но все равно они недоступны там, обычному рядовому там, человеку. И причем у человека же заложена еще мысль, что зачем мне ставить себе солнечные батареи, потому что я же никогда это не отобью по затратам на электроэнергию, которую я плачу там, <NBC1> заведомо, скажем, ну, неправильная позиция, по большому счету. Вот. И, собственно, э э есть очень много направлений, да, в которых, ну, то есть изобретать или искать уже особо-то и не надо, потому что очень много всего уже было изобретено на сегодняшний день, открыто, причем это было еще сто лет назад Николой Теслой. Да, первый электромобиль появился, сначала появился первый электромобиль, потом был двигатель внутреннего сгорания. Но про электромобили все забыли, сейчас начали вспоминать, там Эон Маск Тесла создал, в Америке бум, ну, надеюсь, когда-нибудь и к нам придет. Вот, собственно. Таке трошки більш прикладні речі. Просто ви говорите так в загальному. В принципі, зараз всі розуміють. Ну, в усякому разі, в нас в країні ми да. просто не те, що зрозуміли, а ми, нам вже потрібно шукати якісь альтернативи. По перше, альтернативні джерела, по друге, відновлювальні джерела. І по третє, нам треба відмовлятися якось від російського газу. Нам потрібно відмовлятися Конечно. вже шукати якісь альтернативні від нафти. Так, від вугілля. Mm -hmm. Зараз іде зима, нам буде холодно. Е mm -hmm. Цікавить, ну давайте так, чтобы якую-то конкретизировать нашу размову. Цикавый, как можно створить, например, будинок абсолютно автономный. Вот автономный будинок. Ну это это это, скажем, будущее, которое я бы видел, да, то есть я вижу, например, современные дома немножко в другом виде, как они есть сейчас. То есть, ну это уже проблемы строительства, да, ну, немножко дальше. Значит, одно из направлений, почему не надо ничего изобретать, потому что я неоднократно встречал несколько сюжетов. Разные давности, там, двухгодичные, трехгодичные, пятигодичные, все они есть в Ютубе. К примеру, причем украинцы. В Харькове, по-моему, ребята начали добавлять, то есть в котел, в обычный котел, да, в газовый. Они поставили парогенератор и начали сжигать вместе с газом пар. То есть они перегревали пар. Да, что такое пар? Это водород и кислород. Он там же вместе вступал в реакцию и давал избыточное тепло. То есть при э, одних и тех же показателях да, они сжигали там, в 2,5 два, в два с половиной раза меньше газа. Это было несколько лет назад. Хорошо было бы, конечно, провести расследование и понять, что же произошло дальше, потому что реально был видеосюжет в новостях на эту тему. И чуть ли вот ну, я очень часто встречаю сюжеты там, 10 -го года, 8 -го года о том, что вот, вот буквально завтра мы все начнем ездить на бесплатной энергии, без бензина. Даже нашел сюжет с 70 -го года. Наши харьковчане сделали автомобиль, который ездил на воде. Если поискать в Ютубе, можно найти этот сюжет. Называется «То ли вода горит, то ли водородное топливо». Там длинный сюжет был, и там показали наших харьковчан, которые показали в багажнике маленькую коробочку назвали его преобразователем воды да, катализатором для воды который mm -hmm. разлагал воду на водород и кислород и собственно эти газы уже на, на, непосредственно поступали в топливо ну в двигатель и машина ездила то есть по харькову журнал был э, нечто вроде там ну не ролаж как он назывался фитиль да, вот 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 в таком вот журнале это было показано в 70-е годы. Я не думаю, что там есть какие-то сложности с технической точки зрения. Я думаю, скорее всего, это политический вопрос, который тормозится сверху, просто всеми властимущими. Ну, вот я это вижу так, потому что если человеку убрать счет за энергию, да, квартплату, да, и ну, освободить его от этой повинности, скажем, да, то у него будет больше свободного времени на то, чтобы заниматься собой и чем-то еще. То есть я считаю, ну что вот нас... опять же мы скатываемся в какую-то конспирологию. Да. Давайте вот Давайте прикладные вещи. Давайте создадим вот сейчас место э не умный дом, а ну вот аль альтернативный дом. Что дом. нужно Хорошо. создать? Вот, вот сидит сейчас, допустим, Петр Иванович, назовем его так, <къем> да, да, э, да, да. где-то в деревне. Ему вот надо, вот у него есть дом, ему надо туда да. э, ветрогенератор поставить э, солнечные есть, а, солнечные панели, батареи. Но это все очень дорого, Давайте рассчитаем. Как вы понимаете, есть подешевле проект. Есть, например, проект тоже, опять-таки, наши украинцы придумали, не помню, по-моему, в Житомирской области. Они сделали котер, в котором, в ко котел, в котором сжигали мусор. Весь. То есть вот я каждое утро выношу мусор из квартиры, и у меня там, ну, каждую ночь вывозят там по 6-8 баков мусора. По большому счету тот мусор, который вывозится куда-то на свалку и гниет, является прекрасным топливом для того, чтобы топить наши дома. Просто надо сжигать его при температурах там, в полторы-в две тысячи градусов, и все. И этого вполне хватит, ну, я не скажу, что полностью покрыть нашу потребность в тепле, но, по крайней мере, сократить его процентов на 80 просто сжигая тот мусор, который увозят из, из под нашего Но дом. это бы, если говорим о тепле, а если мы говорим об энергии? Тепло это и есть энергия. Что есть энергия? Тепло можно преобразовать в любую энергию, в электричество. Но это же все будет э затратно, потому что для того, чтобы преобразовать, скажем, э сожженный э тепло сожженного мусора в электроэнергию, это же затратно. Это нужен, mm -hmm. там должен быть какой-то mm -hmm. вот переходник, да? Mm -hmm. и ну, я просто конечно, в этом не просто это Конечно, нет. Но вопрос как? Да, то есть есть технологии, довольно, ну, есть разные типы технологий. Есть там элементы пельтье, есть двигатели стирлинга, генераторы, которые, ну, двигатели внешнего сгорания, да, которые можно использовать для этих целей. И как бы, ну, мы рассматриваем сейчас пока только электроэнергию. Да? То есть есть, ну, энергия просто это более глобальная, чем там, электро, атом, есть еще энергия. Но вопрос в нашем мышлении. То есть Большинство, то есть у меня есть очень много знакомых, к примеру, инженеров, умных, всех очень образованных, разрабатывающих очень серьезные проекты, но разговоры с ними у меня не получается, потому что в мозгу зашит закон сохранения энергии. Для того, чтобы что-то изменить, необходимо менять свое сознание, сознание людей необходимо изменить, необходимо убрать оттуда вот как бы вот то, что, то, то, что нам положили в школе, и оно зашито там как Истина. Да, ну, Станіслав, от, от да. я, прошу прощения, я вас перерву. Просто аналогічний віпрос мені тільки що зритель прислав, він да. пише. Це все цікаво, було б але було б почути, як це в реальному житті є. Чи маєте ви план в своїй квартирі якусь сонячну батарею, чи застосовано в цьому, ну чи застосовано щось із цих э, знань у власному житті, в реальному житті? Так, да, звісно. В цьому летом я разработал, ну як разработал, Сейчас очень популярны солнечные коллекторы, вы слышали, да, стеклянные вакуумные трубки. В чем суть? Есть, вот это популярно, это пришло сейчас уже в Китае, по всей Украине начинается вот такой подход. Есть трубки, вакуумные трубки, куда заливается вода, а трубки ставятся на солнце. И солнце нагревает бойлер. То есть одна трубка нагревает 10 литров воды, ставится 10 трубок на 100 литров бак. И этот 100 литров бак способен нагреться дважды за сутки. То есть до 12 часов дня он нагревается. А до какой температуры нагревается? До приемлемой температуры, до 60-70-80 градусов. Это в Это и зимой, и летом, неважно. И зиму, Ваку... вакуумные само. трубки. А там суть конструкции. Там, ну, вакуум, он служит термоизоляции. Да? То есть солнце нагревает трубку, но она не охлаждается от зимой. То есть при минус 20 эта трубка закипает там, за 3 часа. Единственный нюанс какой? Я внес небольшое совершенствование, я использовал не очень много трубок, а я поставил три трубки, на которых сфокусировал э, отражателем, сделал большое зеркало угу. и сфокусировал отражателем солнечный Это лучи. вроде как линза большая. Вроде как линза, да. Угу. То есть я этого нигде не встречал, я не понимаю, почему такая простая мысль не приходит в голову. Да? Хотя мысль очень простая. К примеру, да, если мы возьмем солнечные батареи. Все мы знаем, что солнечные батареи крайне дорогие. А? Ну, там, там проблема. Я, я просто чесно, я, да. мені самому було це цікаво, да, я да, дивився да. сонячно, бо потрібно. По-перше, вона сама е, по собі е, дорога. По-друге, потрібні акумулятори, які дуже часто виходять з ладу, вони так само не дешеві. Mm -hmm. По-третє, повинен стояти. Е, Там будка электричная, я как не Ну, она это не называется. обязательно, на самом деле. Ну, в принципе, было бы на план. Есть зеленый тариф у нас, вы слышали про это. И про зеленый тариф я так сам Да, само, да, да ну? Можно без аккумуляторов сливать излишки энергии просто в электросеть. Ну, это теоретически в нашей стране уже можно, и даже ну, кто-то, по-моему, это сделал. Но я так понимаю, что все равно надо какое-то лобби для этого. А, собственно, в чем мысль, которая почему-то не приходит в голову там, ну, нашим всем великим ученым? Ставят люди солнечные батареи к себе. Да? Ну, Во-первых, они ставят их статично, что есть немножко абсурдно, потому что солнечная батарея, да, максимальную эффективность она имеет тогда, когда она находится перпендикулярно к Солнцу. Логично. Максимальная площадь покрытия, больше Солнца воспринимает. Но в наших реалиях в основном солнечные батареи ставятся статично на крыше, и они работают буквально 4-5 часов в сутки. Это раз. Два. Ставятся большие поля этих солнечных батарей. Хотя они являются дорогими. Скажем так, можно поставить одну солнечную батарею да, и просто зеркалами сфокусировать на нее направленный пучок света. То есть, грубо говоря, удешевить саму конструкцию на несколько порядков. Да. Единственное, какой нюанс, необходимо отбирать тепло. То есть получается, ну, есть такая задумка, ну, уже, уже в принципе, даже готовое устройство, которое необходимо еще доработать. Я не знаю, дал бы кто-то это дело воплощать в жизнь по поводу солнечной энергетики. То есть можно сделать маленькое зеркало с солнечной батареей и э, забирать от солнца и тепло, и электроэнергию, причем в больших объемах. Ну, в больших я, я рассчитываю делать установку на 1 киловатт электрической энергии. Ну, солнечная, тепловой там будет больше киловатта, 4. Все-таки давайте вот. вот прямо сейчас рассчитаем, Сколько приблизительно надо потратить денег для того, чтобы сделать дом с а солнечными батареями, б э, ветроэлектростанцией, ну, допустим, да, если у нас солнечными батареями вдруг не получается, да. и в с вот, допустим, вот с этим котлом житомирским, который при большой температуре сжигает мусор? Ну, вот, вот, вот. Вот это, это же не, не, не только три варианта, 4, пять, шесть. Есть, безусловно, но для того, чтобы конкретизировать, и для того, чтобы был какой-то сухой остаток от разговора, потому что, ну, ну было... посчитать, как вам сказать, то есть, э, ну, грубо говоря, солнечная батарея стоит там в среднем 1 доллар, 1 ватт. Ну, в среднем, да, то есть на 1 киловатт на 1000 долларов. Вот дальше также нужны аккумуляторы, нужны инвентор, инвертор и так далее, для того, чтобы использовать ту энергию, которую мы вырабатываем солнечными батареями. Но я к чему? Солнечная батарея не самый эффективный способ получения энергии на сегодняшний день. Коэффициент КПД солнечных батарей 17%. Это мало. Это очень мало, да. Есть, кроме этого, более дешевые способы, которые можно было бы внедрить уже сейчас. Единственное, что необходимо исследование, разработки в этой области. То есть, опять-таки, вот очень хотелось бы, я специально найду этот сюжет, могу ну, найти, может, авторов, по-моему, СТБ его снимала в 2009 или 2008 году, по поводу наших украинских, по-моему, хриковчане, угу. они сжигали воду с газом. То есть это вот уже можно использовать сегодня. То есть у нас есть, например, котельная, да, которая жжет сколько-то газа для того, чтобы нагреть какой-то объем. Если мы эту котельную просто проапгрейтим, переоборудуем да, и поставим в нее парогенератор внутрь и создадим условия, в которых этот пар будет сгорать, то мы снизим затраты по газу, там, ну скажем, в два раза. Мне кажется, это было бы интереснее для всей нашей и химической промышленности, и литейной, и всего. Да, то есть можно просто вот на сегодняшний день уже сократить потребляемый газ, который есть сейчас. Причем это недорого. Эм, не внедрить такую технологию в сегодняшний день. Я обязательно найду сюжет, я обязательно вам его дам. Единственное, что надо расследовать. То есть надо либо съездить, либо найти тех людей, которые это придумали, которые это сделали, и уточнить, почему это не внедрено до сих пор. То есть есть такие но... примеры, их очень много. В принципе, ну это достаточно с одной стороны философский вопрос, потому что, как правило, таких людей могут просто воспринимать за романтика, вы не верите. А ну, с вот другой стороны, достаточно сложно, как правило, их понять, потому что, вот, допустим, вы говорите о том, что можно зажигать воду, для меня это непонятно. С об, моим этом гуманитарным писал, складом ума. об этом даже писал Жюль Верн в свое время в своей фантастике. Он писал о том, что настанет день, когда кончится нефть и газ. И человечество будет сжигать воду, пользоваться водой. Потому что вода ⁇ это восполнимый бесконечный источник энергии. Ну и давайте вот для завершения все-таки назовем цифры, потому что вот э, ну, мне самому интересно, потому что я бы с удовольствием, допустим, что-то для своего загородного дома, там для родителей, я бы что-то такое придумал, сделал. Потому что сейчас, например, вот начали вот эти веерные отключения, как в 90-х годах, и э, очень часто пропадает электроэнергия. В такой ситуации что может быть, что может заменить, кроме бензинового генератора? Ну, солнечные панели, солнечные Saule панели и солнечные коллекторы, которые могут обогреть ваш дом. На uh, no дом сколько надо солнечных панелей, скажем так? Ну, вот, допустим, это... В зависимости от, как, от того, какой у вас дом. Uh, двухэтажный дом, дом обычно. Нет, ну, вы же понимаете, если поставить в доме везде светодиодные лампочки, да, и по, по минимуму, ну, по максимуму сделать его энергонезависимым, то вполне хватит там и... 500 киловатт, например, киловатт-час солнечных uh -huh. панелей на киловатт вполне может хватить вам на дом. если вы Сколько это солнечных панелей? Ну, это квадратных метров 2-3 квадратных метра. 2-3 квадратных метра, да. которые энергию сразу преобразуют Вылик и пускают ключ. ее в сеть. Пускают ее в сеть. Дальше есть, нет, ну пускают в сеть, они дают вам пользу. Ну, там преобразуют и пускают 12 вольт потом необходимо их преобразовать в 220, и то как бы это тоже такой вопрос можно не везде, потому что освещение можно сделать и 12 вольтовое в своем доме себе светодиодом 12 вольт все, а сделать розетки там ну то есть поставить пару аккумуляторов, сделать розетки для холодильника, телевизора всего то есть киловатта на дом вполне хватит, ну если жить экономно, скромно без электроплиты, но на холодильник, телевизор хватит. На обогрев электричеством нет, это тоже как бы ну, очень глупо. То есть Гриб, да. э, нужно брать солнечную батарею на электричество, то есть на освещение, mm -hmm. на работу приборов, там, я не знаю, компьютера, mm -hmm. э, а на отепление. Тогда что Желательно как? на, на отопление, солнечные просто. коллекторы. Со, а солнечные коллекторы ⁇ это, вот, это э... стеклянная труба, в которой циркулирует вода, mm -hmm. которая нагревается. С вакуумными трубками. Ваку... В вакуумной трубке, да, которая ну, работает и летом, и зимой. То есть, возможно, в принципе, создать вот такую штуку, которая, допустим, вот этот коллектор стоит вне дома с этими вакуумными трубками, а оно заведено все на ну, так оно систему отопления в доме. Так и строится. Все это строится на крыше. Сколько это стоит? Ну, солнечные коллекторы, да, то есть, тут надо считать. Вот сейчас одна трубка стоит порядка там 80 гривен. Одна трубка нагревает 10 литров воды. Если у вас бойлер на 100 литров, да, но ну это вот в нынешних реалиях, в нынешних технологиях, которые есть сейчас. Это я не говорю о том, что можно сделать, это о том, что можно пойти и купить сейчас. Uh -huh. Вот. То порядка там, ну, 100 литров – это мало, я думаю, на дом литров 200-300 надо да, в системе. Хотя, если просто горячая вода туда, отопление это уже сложнее. Я думаю, это все экспериментальным путем надо строить, на свой дом и смотреть выхлоп. То есть, как как он утеплен, какие потери по теплу? Вот этого жидома. Есть как бы, ну, много очень нюансов, которые там серше на которые стоило бы улучшать. Так То, же, в принципе, все возможно. Э, ну, и ну, ну, да. совсем последний вопрос, честно говоря, э, перейду на українську на затмову. Э, я в мережі бачив таку цікаву штуку, коли пропонували за рахунок свічки і три огірки глиняних обігрівати кімнату. Це можливо? Ви таке да. щось подібне робили? Так, конечно. Не, ну дело в том, что там понятно, что это займет очень довольно-таки продолжительный промежуток времени, нагрев свечкой, но в свечке очень много энергии, больше, чем нам кажется. А, ну, вот хотя бы приблизительно вы сколько. Вы можете... вы Понимаете, в чем дело? На дело в том, что показали. это очень сложно. Дело в том, что одно и то же топливо можно сжечь с разным получением энергии. Все зависит от того, сколько кислорода вы сумеете, или воздуха вы сумеете там, в этом процессе задействовать. Потому что, к примеру, вот тоже опять-таки по Ютубу можно посмотреть, как обычной свечкой да, и шприцом да, э, пережигают стальную проволоку. Угу. Да, то есть там температура в 1300-1400 градусов, к примеру, добиваются из обычной свечки. Просто направляя поток воздуха через свечку. Ну, в принципе, ну. я нашел вот элемент... А, а, что меня так страшно сегодня выснулся техника, я прям не знаю, что это угу. О, Зараз воно відвисне трошки. О, о Ця свічка, воно погано да, да, трошки да, да, видно. Да. От, в принципі, отак воно і побудоване, що свічка, свічка видає ендеплову енергію, да. горщики глиняні, її акумулюють. А потом через вот такие маленькие отверстия сверху и ее, в принципе, выдают нагора. Але, как вы кажете, что это очень долго. Принципе, Нет, да? ну долго разогреваться будет. На самом деле, я опять-таки повторюсь, что э, необходимо подкорректировать наши знания обо всем. То есть сейчас, вот у меня есть понимание, что мы можем сжечь одно и то же количество топлива с разным выделением энергии. То есть, грубо говоря, мы сжигаем спичку, получаем там одно количество энергии, сжигаем спичку другим способом, получаем в два раза больше энергии. И на этом очень много... А что читать ну, в целом контексте? Не какое там... Интернет. Ну, читать интернет... Нет, читати... я понимаю, я понимаю. Это, Можно, это, там... это, это титанический труд на самом деле, потому что, скажем, на одну здравую мысль есть там 100 фейков каких-то, да, либо там по, по разным причинам созданных. Ну, а читать, да, если... Ну, тут необходимо интересоваться этим всем. То есть необходимо разбудить в себе тягу к... пониманию мироздания. Ну, зрозуміло. Тут одної якоїсь книжки, яку можна взяти прочитати, немає, які Нет. ресурси тоді є. От Поль я можу на східку, наприклад, сказати да. про Energy, Energy, energy Evolution. UA. Були вони mm. у нас у гостях, вони розповідають, але вони, в принципі, трошки іншим займаються Вони про енергозбереження більше, вони під енергозбереження. За вони зберігають, так. Да. А тут, як би, немножко, тут пошук других видів енергії, які можна використовувати нам. То есть это тоже альтернативная, по большому счету. Альтернативный обогреватель, ну вот, нарисован. Вполне практичная удобная вещь, как мне кажется. Ну вот, очень поможет, я думаю, нашим бойцам подобная вещь. Кстати, я недавно видел фотографию, отправили бойцам печки, которые работают на отработке, на отработанном масле. Угу. Очень эффективная тоже конструкция, очень много тепла дает. Есть также ракетные печи. То есть вот даже если мы возьмем простой пример, да, вот мы возьмем там килограмм дров. Мы можем сжечь килограмм дров на костре, можем сжечь в печи, можем сжечь в ракетной печи, можем переработать на пиролизный газ, сжечь это газом в плите. Да, то есть надо понимать, что есть очень много э, вариантов, как мы можем использовать эту энергию. И э, каждый раз, в каждом варианте, да, количество энергии, которое мы получим, будет разное. Это тоже надо понимать. То есть вот если взять те же двигатели внутреннего сгорания, автомобили, которые придумали больше чем 100 лет назад, за 100 лет они принципиально не изменились никак. То есть был двигатель бензиновый, потом пришел дизель, появились дизельные двигатели, да? потом вдруг дизель случайно где-то там пропал, покончил жизнь самоубийством, так это называют сейчас. Хотя, по большому счету, есть такая одна из версий, что он пошел дальше, и следующий двигатель был просто на воде. Тоже вполне возможная вещь. Ну, так. Ну, зрозуміло. Ладно. Буде вам дякувати, Станіславе. Власне, маємо да? розуміти, Спасибо. що е, життя уперед ну, ведуть, як завжди, е, романтики, але, в принципі, з раціональним зерном, які знають, чого, що вони шукають. В принципі, ми тут шукали альтернативні джерела енергії. В принципі, я для себе пару ідей вже відклав, наприклад, вже. Задумаюся не тим, щоб закупити собі. Ну, по-перше, свічок багато. А по-друге, колектор сонячної енергії для того, щоб обігрувати батьківський будинок. Зараз будемо з паном Станіславом вже прощатися і чекаємо. Спасибо. Дуже вам дякую.